Да, я только втяну свой второй волевой подбородок. Нормально? Прекрасно. Идем, видишь, лестница. То есть мы выехали и заехали. Всем привет, товарищи! Вы на канале Куку Шоу, а мы на рыбалке. Сегодня рыбалка будет немножко экспресс, времени не так много, как хотелось бы. Но с нами эхолот, который показывает, что под нами просто очень много разной рыбули. Встаем на вот этот берег, соответственно, кидаем сюда. Вроде теоретически проблем с этим не должно быть. Ну, короче, господа, остаемся с нами, сейчас увидим, помог ли эхолот поймать нам хоть что-то, либо все осталось как прежде на удачу. Ну что, погнали! Нашли просто обалденное место для рыбалки. Со всех сторон мы, с трех сторон мы закрыты деревьями. Ветер нам нипочем. Готовимся. Олегович, ебушилка. Ты утверждаешь, что кукуруза, которая пройдет ебушилку, просто даст клев и невероятный успех в любом абсолютно месте. Вот сейчас проверим. Для тех, кто думает, что за ебушилка. Это, по сути дела, блендер на минималках, видите? То есть таким методом Олегович утверждает, это у нас корешок наш, который фидерист знаменитый, что если кукурузу разбить, поскольку она только сейчас прям порезанная, свежая, она дает такую ароматику сильную, что типа рыба неизбежно, невероятно не может никак себе отказать и просто кидается на эту едьбу. Вот смотрите, мы разбили. Ну, я сильно не старался, так вот, какие-то пошли, какие-то не пошли, можно было еще покрутить. Но пойдет так. И сюда. Так, ножи назад. Что у нас здесь? Перловка. Перловка, покупной прикорм. И кукурузка. И кукурузка будет, больше ничего. Пока еще так пола эту часть кукурузы оставим насаживать. У нас есть ферментированная кукуруза, ну то есть с прошлого года, которая испортилась в холодильнике. И вот эту оставим все-таки, чтобы шанс гурманам среди рыб тоже перекусить вкусненько. О, видите? Ну вот. О, смотри, этот раз как. Угу. Вообще. Так, что-то у нас, кстати, очень много перловки и мало прикорма. Вот тут есть распакованный спанем еще. Так, мы это уже снимали с лодки, но мало ли что, повторю. Проверили здесь эхолотом. Короче, здесь сейчас идет прям ровная, действительно такая ровная поверхность, скорее всего, как вот этот берег. Метров 8-10. А потом обвал, прям вот свал сильный. Свал до 7 метров, прям резко идет. Ну, считайте, обрыв. Как будем кормушку оттуда срывать, тоже отдельная история. То есть, знаете, она может зацепиться сильно. Сейчас проверим. Но за свалом стоит рыба. Прямо много стоит. На глубине 7 метров. Ой, как пахнет прикорм. Да, в толще воды стоит. Поэтому прикорма сегодня много. Короче, вверх. Пока весь не высыпем, не уходим. Прикорм получился классный, смотрите. Он слепляется хорошо, но в то же время рассыпчатый. Да, рассыпчатый. То есть скрепился и
не мокрый, не жесткий такой, а как раз, чтобы высыпаться и закармливать точку. Так, часть кукурузы оставили на насадку. Смотрите, какие мы столики придумали. Я понимаю, что это должно быть не для столов, а для там прикорма или еще чего-то, но удобнее использовать как столик. Вон червяки. А где червяки? Ну вот же, вот стоят. А, вот червяки, опарыши также сюда ставлю. И у Веры тоже посними, вот у себя покажу. Так, господа, все, прикорм пересыпаем в нашу оперативную баночку. Все, товарищи, надеюсь, следующий кадр будет вот с такой вот рыбулей, да? Та-да-да-дам. Рыбалку открываем. Рыбалку объявляем открытой. Виталий предательски пьет пиво, которое заныкал в лодке, когда с мужиками отдыхал. А я ему не разрешала. Как пивко? Бомбяу пивко. Ну не портится же ему, блин. Не испортится же. Вроде есть. О, пошла жаришка. Вези такие на жарку, самое вообще шоколадное. Вот что это такое? Вера, ты видишь, что оно отстегивается наоборот вверх? Это может быть действительно... О! Охренеть! Смотри! Нифига себе! Есть! Вот теперь я прям чувствую рыбу. Получается, надо было дольше подождать. Главное, такая же, по сути дела-то. Не сильно больше. Даже поменьше, мне кажется. Но это прямо дало бой. Знаешь, как бывает, что прямо вот этот прямо устроил. И смотри, как он подцепился, интересно. Ай-яй. Ах, какой силач. Смотри, за краешек губы прям. И не сильно. Ты глянь. Че, крючки тупые, что ли? Он не проткнул? Ах ты, силач какой. Ха! Ну слушай, ну хорошие прямо. Я даже больше скажу, такими, вот именно для жарки, эти прямо даже лучше. И главное, один к одному, одинаковые. Кайфово. Сегодня у нас на обед. Сегодня на обед будет у нас бутерброды. Но не простые бутерброды, а очень она крепко серьезные. Так, чем нам помыть? О, колготки. Моем разделочную доску. Это набор для бутерброда делателя. Ну, конечно, шоколадка здесь не кстати, ну ладно. Так, чтобы сделать хороший бутер, что нам нужно? Нож. Булочки. В количестве 2 штуки. Так, все будем на панель складывать. Так. Помидорку пока не будем, следующий положим. А когда на море качка и бушует ураган, приходи ко мне, морячка, я что-то тебе там дам. Так,
Ну, на первые бутерброды, я думаю, что готово. Что, есть? Так, ну ладно. Пофиг. Что, еще клюет? Ох, что это ты там поймала? Селедушка. Ладно, давай подсоблю. Что уж делать. И там клюет, да? Я пошел снимать ту. Слушай, ну вообще-то это чебак и такой хороший для чебака. Ну отпускай его. Все, получилось, что попало. Разваливаются. Какой выбираешь? Помидоры в следующий раз будут. Какой выбираешь? Да. Это вот этот? С большим салатом? Я, значит, вот этот забираю. Так, чай будем пить? Ну да, наверное. Он с сахаром? Да. Ох, давай поставим. Он горячий, да, кипяток? Ну да, ну разбавить же есть, да. Ладненько, товарищи, приятного аппетита нам. Как бутер? Бомбяу, говорит. Ну все. У Виталия крупная рыба. Да, хороший. Самый крупный подъязок, да? Да. Ну нет, нет, покрупнее чуть. Спина покрупнее. Ага, да, чуть-чуть крупнее. Ну вот. Не зря сидим. Как ощущение? Да поели, сразу пошла жара. Это всегда так. Я удивлен от одного. Сразу видно, что ели. Я удивлен от одного, почему не клевало в момент, когда мы ели. Исследуя закономерности законов подлости, должно было быть именно так. Мы едим, оно клюет, но мы все роняем, пачкаем, все. Но нет. Дисциплинированная рыба сегодня. Вот, а теперь поклевка. Видела, Вер? Именно удар. Не знаю, но что-то навряд ли маленькая. Смотри. Нифига себе! Вот так-то. Обалдеть. Поклевки были. Значит, это все-таки поклевки, блин. Я тут... Вот это уже ясь. Ох. Вот это уже килограмм. Ох, ох, ох. Стой, стой, стой. Ай, блин, он мне в глаза. Он мне полные глаза накидал. Так, а где крючок? Он за край губы прям был подцеплен. Короче, смотри. Это реально килограмм. Даже может быть там... Ну не больше, но килограмм стопроцентный. Да я поймаю, поймаю. Давай, давай, аккуратно. О, хороший. Хороший. Так, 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 так. Не торопись, у меня фидергама нету. Ой-ой. Опа. Хороший наш тут местный. Ай-яй-яй. Ага. Давайте я в подсак заведу ее. Давай, давай, походу хорошая прям.
Не, поглубже его подсунь. О, хорошо. Хороший опять, да? А поклевок не было так. Может, они в такую погоду не дергаются? Не, у меня сейчас была поклевка, я ее увидел же, я проходил же. Почему я потянул? Я увидел, я подумал сначала, что это ты меня тянешь. Так, малыш, давай, короче, складываться. Малышка, так, давай сейчас я, не знаю, ты фидера сможешь сама разобрать? Малыш! Малышка, подсак! За тобой! Я, говорит, не ловлю. Хороший. Он за что-то засел. Я стал тянуть. А я тоже, я начала вытаскивать, мне показалась рыба, я обрадовалась, а потом раз уже... Он зацепился за что-то, как будто об бугор, я его поднять не мог. И зацепился не он, а кормушка. Ты же сначала кормушку тянешь. Походу клёв пошел, Виталий. Ну, я... Малышка, ты знаешь, что это последнее место на Кукане? Да нет, я ничего не говорю, куда нам эта рыба-то? Я считаю, мы вообще наловили пипец как. Товарищи, ну вот и закончилась наша рыбалочка. Как я и говорил, поймали по последней рыбе и типа все. Но правда не в этом. Правда в том, что мы поймали по последней, потом еще по последней. И в самом финале поймали две. Прям и на одну, и на другую. Бланк, будем говорить правильно по фидерному. А то Олегович смотрит и скажет, какая это вам удочка, это фидерный бланк. Что из интересного? Сломали кончик еще один, точнее кивертип. И я так понимаю, что у нас запасы уже иссякают. Надо в Омске заказывать. По рыбалке абсолютно невероятно довольны. В этот раз фидер раздуплили, просто так раздуплили, как только это можно сделать. Время 12 часов 3 минуты, итого мы рыбачили 4 часа. Был момент, наверное, с 10 до 11, когда мелочь прям долбила и бесила. Но по большому счету, блин, рыбалка была просто классная. Давайте покажу, что получилось поймать. Вот такой вот у нас улов за 4 часа. Рыбы все просто отличные, замечательные. Сейчас я их, ох, вес-то нормальный. Сейчас я их почищу на берегу от чешуи. Ну а дома буду уже прямо все остальное сделать, потому что вдруг икра все-таки июнь может еще быть, ох, тяжелый. Короче, ребята, рыбалкой довольны, классно, что выбрались. Так что смотрите, берите, ну, как на вооружение. Смотрите, видите, что ветреная погода. Карту в руки, ай, больно. И просто по карте смотрите место, чтобы ветер был за спиной, чтобы деревья закрывали. Сегодня с этими всякими Google мэпами, да и Яндекс.Картами реально можно просто заранее выбрать идеальное место, прийти и в такую ветреную погоду отлично отрыбачиться и кайфануть. Вот это доказательство нашего сегодня, нашей удачи. Ну, товарищи, подписываемся, ставим лайкосик, не забываем про нас. Ну и на этом всем
Пока!